ангел возвестил и пастырем Вифлеемским о Рождестве Спасителя мира, и с ним множество небесных сил восхвалиша Бога поюще, слава вышних Богу и на земле мир, в человецах благоволение. Ты же, Мати Божия, не имевшая где главу подклоните, за не небе место в обителях, роди сына своего первенца в вертепе, и, повив его пеленами, положи в яслях, тем скорбь сердца твоего познавая, вопием ти. Радуйся дыханием своим сына своего возлюбленного согрешая, радуйся предвечного младенца пеленами повешая, радуйся носителя вселенной млеком своим питавшая, радуйся, вертев небо обратившая, радуйся престолом херувим соделавшаяся, радуйся в Рождестве и по Рождестве девы прибывшая, радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая. Виде привечного младенца, повито лежаще в яслях, пришедше поклонишася ему пастыри Вифлеемсти, и сказаша о глаголе глаголанном им от ангелом о отрочати, Мариам же соблюдаше вся глаголы сия в сердце своем, по прошествии же 7 дней беобрезан Иисус по закону израильскому, яко человека смодневен, воспевая смирение и терпение Твое, Богородице, вопием привечному Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Разум имея в Боге утвержденный и соблюдая закон Господень в 40-й день, егда исполнися дни очищения, вознесоста Иисуса во Иерусалим родители Его, дабы поставить Его пред Господем и дать за Него жертву пореченному в законе Господнем. Мы же вопием тесице. Радуйся, Создателя Вселенной, во исполнение закона во храм Иерусалимский принешая. Радуйся тому старцам Симеоном, радостно встретенная. Радуйся, едино чистая, преблагословенная в женах. Радуйся, крест свой скорбями приукрашенный, во смирение нешая. Радуйся, воле Божией николи же прислушавшая. Радуйся, образ терпения и смирения собой явившая. Радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая. Силою свыше была и се укрепляема Мати Божия, егда слыша словеса старца Симеона глаголюща, все лежит сей нападение и на восстание многим во Израиле, и в знамение пререкаемо, тебе же самой душу пройди оружие, якуда откроются от многих сердец помышления, и скорбь велия пронзи сердце Богородицы, и возопив горести Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имея тщание погубить и отрача, посла Ирод избить и вся дети сущие в Вифлееме и пределях его от 2 лета и нижайше по времени, еже испытат волхвов, и се по повелению Божию, данную через ангела во сне старцу Иосифу, бежа все святое семейство во Египет, и прибысь там 7 лет до смерти Ирода, тем же со умилением вопием ти. Радуйся, все тесноту странствия понесшая, радуйся, яко все идоли подоша в стране египетской, невозмогши терпеть и крепости сына твоего. Радуйся с нечестивыми язычники, 7 лет прибывшая. Радуйся с предвечным младенцем утроком и со своим обручником Назарет пришедшая. Радуйся со старцем Иосифом, древоделом нищете жившая.
радуйся все время в своих трудах проводившая, радуйся, многоскотная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая. Буря скорби, одержа пречистую Матерь, егда возвращающимся има из Иерусалима, не обретоша в пути отрока Иисуса, сего ради возвращайся, взыскающий Его, и бысь по трех днях обретоши Его в церкви, сидящий посреди учителей, и послушающий их, и вопрошающий их, и рече к Нему Мати Его, «Чадо, что сотвори нам тако, все Отец Твой и аз болящий искахом Тебе, и рече к нима, что яко искаста мне, невеста ли яко в тех, я же Отца Моего суть достоин быть ими, и Мать Его соблюдаше вся глаголы сия в сердце своем, вопиющи Богу, Аллилуйя». «Услыша, Мати Божия, яко Иисус прохождаше всю Галилею, уча на сонмищах их, проповедая Евангелие Царствие, и исцеляя всяк недуг и всякую язю в людях, и взыде слух по всей Сирии, и приведоше к Нему болящие различными недузи, и страстьми одержимые, и бесами, и расслабленные, и исцеляше их». Ты же, Мати Божия, ведущий пророчество, скорбела сердцем, познавая, яко вскоре приидет час, егда Сын Твой принесет себе в жертву за грехи мира, тем ублажаем Тя, многострадальная Мати Божия, вопиющая. Радуйся, Сына Своего, на служение народу еврейскому оглашая, радуйся, скорбное сердце, но покорное воле Божией. Радуйся, мир от потопа греховного спасшая. Радуйся, главу древнего змея стершая. Радуйся, себе в жертву живого Богу принесшая. Радуйся, Господь, с тобой благословенная. Радуйся, многоскорбная Мать Божия. Печаль нашу в радость претворяющая. Божие царство на земле проповедуя, обличаше Иисус гордость фарисей, мнивших себе праведными быти, ти же, слушая притчи Его, разумеша, як о них глаголит, и искаше яти Его, но убояшеся народа, понеже яко пророка Его имееху, сие все ведая, скорбяше Богородице о Сыне возлюбленном, страшася да не убьют Его, в горести воспевающе Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Видишь, нецы от иудеев воскресение Лазаря, и доше к фарисеям и рекоше им, я же сотвори Иисус, и рече Каиафа архиерей сей лету тому, уни есть нам, да един человек умрет за люди, а не весь язык погибнет, от того дне совещаше да убьют его, мы же вопием тебе, пречистая. Радуйся, Спасителя мира росшая, радуйся, спасение наше благовизна, радуйся от рождения Матери, спасу нашего предизбранная, радуйся, Мати Божия, обреченная на страдание, радуйся, благословенная Царица и Небесная, соделавшаяся, радуйся, выну за нас молящаяся, радуйся, многоскотная Мати Божия, печаль нашу в радость претворяющая. Прежде проповедник Слово Божие, после жде предатель Иуда Искариотский, един от обоюна десяти апостолов, иде к архиереям предать учителя своего, они же слышавши, обрадовавшися зело, и обещавши ему сребреники дати, ты же, Мати Божия, скорбящая о сыне своем возлюбленном, вопияла горце Богу. Аллилуйя! Аллилуйя!
«Воссия последняя вечеря учеником Христовым, на ней же учитель умынози има, образ смирения тем показуя, и рече им, един от вас предаст мя яды со мною, мы же горю Матери Божия сострадая, вопием ей». Радуйся, Мати Божия, мужа сердечно истомленная, радуйся, вся претерпевшая, вы доли сей многоскорбней, радуйся, молитве успокоение находившая, радуйся, все скорбящих радости, радуйся, утоление наших печалей, радуйся, истины греховные нас спасающая, радуйся, многоскорбная Матерь Божия, печаль нашу в радость притворяющая. Хотя явите любовь свою к роду человеческому Господь Иисус Христос, на тайной вечере благословив и преломив хлеб, даде своим ученикам и апостолам рек, примите, ядите, сие есть тело мое, и приим чашу и хвалу воздав, даде им глаголя, пийте от нее все, сия есть кровь моя нового завета, я же за многие изливаемое в оставление грехов, благодарящий милостивого Бога за милосердие Его к нам неизреченное, вопием Ему. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Новое знамение милости Своей яви Господь учеником Своим, егда обеща послать им утешителя Духа истины, и же от Отца исходит, и будет свидетельствовать о нем. Тебе же, Мати Божия, дважды освященной Святым Духом, вопием. Радуйся, Духа Святого обиталище, радуйся, чертоже всесветлый, радуйся, пространное селение Богослова, радуйся, бисер божественный произведшая, радуйся, Рождеством Твоим райские двери нам отверзающая, радуйся, знамение милости Божией собой нам явившая, радуйся, многоскорбная Мати Божия, печаль наша в радость притворяющая. Странно и прискорбно нам слышите, яко лобзанием предаде учителя своего и Господа Иуда Искариотский, спира же и тысячник, и слуги иудейские, яше Иисуса, и связаше Его, и ведоша к первосвященнику Анне Первие, посем же Каиафе Архиереевы, Мати же Божия, смертного совета Сына Своего возлюбленного, ожидая, вопияла Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Все иудеи, ведоша Иисуса от Каиафы в притор к Пилату, глаголющий Его злодеем быти, Пилат же, вопросив Его глагола им, яко ни единой вины обретаю в нем, мы же вопием ти. Радуйся, сердце горем истерзанное имевшая, радуйся, слезы о сыне своем проливавшая, радуйся, все претерпевшие без ропота, яко раба Господня, радуйся, стенящая, рыдающая, радуйся, царица небеси и земли, приемлющая молитвы рабов своих, радуйся, сосуде исполненный благодати Духа Святого, радуйся, многоскорбная Мати Божия, печаль наша в радость притворяющая. Сироди блажат тебя честнейшую херувим и славнейшую без сравнения Серафим, владычицу и матерь избавителя нашего, Рождеством своим радость всему миру принесшую, после жди скорбь верию имевшую, видящий сына своего возлюбленного на поругание и биение и смерть преданного, мы же умиленное пение приносим тебе, пречистое, вопиюще всемогущему Богу.
Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Витии многовещанные не возмогут издещи всех страданий Тобою перенесенных, спаси наш, егда войны, сплетши венец из терния на главу Твою и в ризу багряну облекоша глаголоху, радуйся, царю иудейский, и бияху тебя полонитом, мы же, Мати Божия, страдания Твоя познавая, вопием Ти. Радуйся, я Божьим ликом своим питалась, и терзаемого видишая, радуйся, багряницу и терновым венцем оденного зревшая, радуйся, страданиями Господстрадавшая, радуйся, всеми учениками Господленного видевшая, радуйся, неправедными судьями Госужденного зревшая, радуйся, единочистая и преблагословенная жена, радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая. Спасти, хотя Иисус речи Пилат иудеям, есть обычай нам, до единого от вас отпущу. Хощите ли уба, отпущу вам царя иудейского, вси же возопиша глаголище, не его, но Вараву, воспевая милосердие Божие, отдавшего Сына Своего Единородного на крестную смерть, да искупит не от вечной смерти, вопием Ему. Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Стена и ограждение буди нам, Владычице, изнемогающим от скорби и болезней, Ты бы и сама страдала, и слышащий иудеев вопиющих, распни его, ныне же услыши нас, вопиющих Ти. Радуйся, Мать милосердия, отъемлющая всякую слезу от людей страждущих, радуйся, слезу умиления нам подающая, радуйся, погибающих грешников спасающая, радуйся, предстательство христиан непостыдное, радуйся, страстей нас избавляющая, радуйся, сердце сокрушенного от раду подающая, радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль наша в радость претворяющая. Пение всеумиленное приносим Спасителю мира, на вольное страдание шедшу и крест свой несшу на Голгофу пропятие Его, стоях уже при кресте Иисусове Мати Его, Мария Клеопова и Мария Магдалина, Иисус же, видев Матерь и ученика, стоящий Его же любляше, глагола Матери Своей, «Женосе, Сын Твой», потом глагола ученику, «Се Мати Твоя», и от того часа поят ю ученик во свояси, «Ты же, Мати Божия, видя на кресте Сына и Господа Своего терзающийся, вопияла горце Богу, Аллилуйя». Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Свете мой Боже, привечный и творче всех тварей, Господи, как отерпише страсти на кресте, чистая дева, плачущая глаголоше о страннем Твоем Рождестве, Сыне мой, паче всех матерей возвеличено бых, аз, но, увы мне, ныне тебя видяще распято распаляюсь утробою, мы же слези проливаем, тебе внимающего пием ти. Радуйся, радости веселье лишенная, радуйся, вольное страдание Сына Своего на кресте видевшая, радуйся, чада Своей возлюбленную ясленным зревшая, радуйся, Агнеца, зрящий чадо свое, Якобца на заколени ведома. Радуйся, Избавителя, язв душевных и телесных язвами покрытого видишая. Радуйся,
радуйся, Сына Своего воскресшего из мертвых зревшая, радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая. Благодать подашь нам, спаси всемилостивый, на кресте Дух Свой испустивый, и согрешений наших рукописания раздравы. Се свет мой благий, Бог мой угаси на кресте, дева стенящая глаголаше, почтися Иосифе к Пилату приступите, и испроси снять из древа учителя твоего, уязвленного тя видишь и без славы нага на древе, чадо мое, душу мою, пройди оружие, по прореченью праведного Симеона, провиди Мати Божия, вопиюще, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Поюще, милосердие Твое, человеколюбче, поклоняемся богатству милости Твоей, я, Владыко, создание Твое спасти, хотя смерть подъял еси, рече пречистая, но воскресением Твоим спасе, помилуй всех нас, мы же пречистей Матери Твоей с умилением зовем. Радуйся, мертво зряще, бездыханно, преблагого Господа, радуйся, лапзавшее тело Сына Своего возлюбленного, радуйся, света Своего наго и ослиного мертвеца зрела еси, радуйся, света Своего гробу предавшая, радуйся, плащаницею новое тело Его обвившая, радуйся, воскресшим Его видевшая, радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая. О всепетая Мати, изнемогавшая от скорби у креста Сына Своего и Бога, внемли воздыханием и слезам нашим, и избави нас от скорби, болезней и вечной смерти всех, уповающих на неизреченное Твое милосердие и вопиющих Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! О всепетая Мати, изнемогавшая от скорби у креста Сына Своего и Бога, внемли воздыханием и слезам нашим, и избави нас от скорби, болезней и вечной смерти всех, уповающих на неизреченное Твое милосердие и вопиющих Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! О, святая Мать, изнемогавшая от скорби у креста Сына Своего и Бога, внемли воздыхание и слезам возвестивый пастырем Вифлеемским о Рождестве Спасителя мира, и с ним множество небесных сил восхвалиша Бога поюще, слава вышних Богу и на земле мир, в человецах благоволение. Ты же, Мати Божия, не имевшая где главу подклоните, за не небе место в обителях, ради Сына Своего первенца в вертепе, и повив Его пеленами, положи в яслях, тем скорбь сердца Твоего познавая, вопием Ти. Радуйся дыханием Своим Сына Своего возлюбленного согревшая, радуйся предвечного младенца пеленами повившая,
радуйся, носителя вселенной, млеком своим питавшая, радуйся, вертев небо обратившая, радуйся, престолом херувим соделавшаяся, радуйся, в Рождестве и по Рождестве девы прибывшая, радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая. Взыскает Господь. Возлюбите Господа все преподобнее Его. Возлюбите Господа все преподобнее Его. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваешь, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание дохвалит Господа. Всякое дыхание дохвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Всякое дыхание дохвалит Господа. Всякое дыхание дохвалит Господа. Премудрость от Иоанна Святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вон мем. Рече Господь Своим ученикам: ныне прославися Сын Человеческий, и Бог прославися в Нем, аще Бог прославися о Нем, и Бог прославит Его в себе, и абие прославит Его. Чадца, еще с вами мало есть, взыщите Мене, и яко жерех иудеям, яко аможе асыду, вы не можете прийти, я вам глаголю ныне. Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, як уже возлюбих вы, да и вы любите себе. А всем разумеют все, яко мои ученицы есть, аще любовь имате между собою. Хвалимся, Твоего есть мироведание, постыдись.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господине, Отце нашем, Святейшем Патриархе Алексии, и о экзархе его, Господине нашим, Высокопреосвященнейшем, митрополите Филарете, и все его Христе, братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о Богохраниме и стране нашей, властях и воинстве, и яда тихое, и безмолвное житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, милостивно, яко благ призрено и сохшую в любви землю сердец наших, и тернием ненависти самолюбие же, и неисчетных беззаконий люте оледеневшую, и каплю благодати Пресвятаго Твоего Духа испустив, богат на Россию, вы же плодоносите и возрастите от горящей к Тебе любви всех добродетелей корень, страх Твой, и о искреннего спасении, неленностное попечение всех же страстей и многообразных лукавств, и лицемерие искоренение, прилежно, яко всех благодателям молим, скоро услыши и человеколюбно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Заповедь новую Твоим учеником, еже любите друг друга, давый владыка, обновись ее благодатью Пресвятаго Твоего Духа, действительно в душах, в сердцах наших, да не коли же о своих си, но всегда о Твоем благоугодии и искреннего спасения и позе попечения творите почтимся, молимтеся благодателю милостивый, услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Первую и большую заповедь давый, еже любите Тебе Бога и Творца нашего от всея души, и всея мысли и крепости наши, и вторую подобную ей, еже любите искреннего, яко самех себе, и сию двою всему закону и пророкам вестите, научивы, делом исполните сия всех нас благодатью, Пресвятаго Твоего Духа убеди, да Тебе спасу нашему и искреннего спасения угождающе, обетованное Твоя получим, благая, яко владыце и спасу нашему, прилежно припадающим молимся, скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Да совершенне в любви Твоей, Боже наш, будем, ко искреннему нелицемерную имейте любовь, принуди нас Твоего Духа благодатью, Владыко, к Тебе бо любовь имейте, мняйся, брата же своего ненавиди, ложь есть и во тьме ходит, тем же милостиве в любви Твоей и братней распали души и сердца наша, молимтеся, яко милости вскоро услыши и яко щедр помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сице в нас Твою любовь, силою благодати, Пресвятаго Твоего Духа всели, всещедрый Господи, еже не точию братью и други, но и врагов наших по Твоему божественному повелению истинно любите, и ненавидящим нас благотворите, и о спасении их искренно початися, молимтеся благодати источниче, и человеколюбие пучина, скоро услыши, и яко благосерд помилуй.
еще молимся за всю братью и за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышаны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив, буди, владыко, о грехах наших и помилуйны. Милостив, бой, человека любец, Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О Пресвятей, Преблагословении, Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии, с умилением сердец помолимся. Пресвятая Богородице, спаси нас. О многострадальная Мати Божия, превыше всех черей земли по чистоте своей и на множество страданий тобой на земле принесенных, прими многоболезненное воздыхание наше и сохрани нас под кровом твоей милости, и многобо прибежище и тепло предстательства разве тебе невемы, но яко дерзновение имущее, кай жесть тебе рожденному помози и спаси ны молитвами своими, да непреткновенно достигнем Царствия Небесного, и держи со всеми святыми будем воспевать и в Троице, единому Богу ныне и присно, и во веки веков.